Ребята, а мы поехали на рыбалочку. Сейчас в течение часа, я думаю, доедем. Да если проедем, не знаю, как там погодка. Вроде сухая стояла, там по лесу ехать надо. Посмотрим, если нет, то придется еще час потратить, поехав в другое место. В общем, как-то так. Погодка супер. Ну, правда, прохладно, 4 градуса. Но обещают, будет тепло. Так что смотрим, не переключаемся. Пятушки. По бездорожью поедем чуть-чуть. Эти. В общем, почти доехали. Сейчас будем пробираться по лесу. Правда, сомневаюсь, что мы доберемся все-таки до туда. Ой-ой-ой. Блин. Тут турбаза. Не турбаза, а база отдыха. Так она называется. Они вроде там выкладывали в том сезоне что-то типа а-ля дороги из битого кирпича. Сейчас посмотрим, что они там выкладывали. Если будет дождик, я это здесь проеду. Будет дождик, будет плохо. Что-то. Хотя нет, здесь еще проезжаем. Тяжко, но проедем. Ну вот, пробираемся к водоемчику. Вот уже виднеется водичка. Ой-ой-ой, по-моему, мы приехали. Или нет, или попробовать. Да я не вижу там, что у нас. Там вроде нормально. Выключаем все блокировки и включаем полный привод. Опачки. Едем. Легко. Мы крадемся потихоньку. Ой. Я в тот раз вот где-то здесь сидел. Да. Или не здесь, подальше. Ну, первый самый раз, когда сюда приехал. Опачки. Да, вот здесь торчал. Опачки, между деревьев пробираемся. Опачки. В общем, почти доехали. Вон баркасы стало. Смотри, сколько много баркасов. Да? Блин, как тут все тяжело. Тесненько, ребятушки. Тесненько. Вот если дождь будет, нам придется экстренно собираться и сваливать. Потому что иначе я здесь потом просто не проеду. Тут, конечно, вот тут люди отдыхают иногда. Тут пристань, короче. Глубина хорошая. Вот, а здесь по левую руку беседочки стоят. Культурено все. Но сюда на легковой проехать в сухую погоду тяжко, не говорю. Опачки. Вот здесь парковался. Опачки. Ребята, короче, здесь объясню. Там вам не видно, наверное. Там баркасы стоят у меня. Вот. И, короче, смысл в чем? От баркаса вот туда, в ту сторону, натянут трос. И через него фидер кидать вообще никак. Вот. Раньше был трос прям под берег натянут. Было хорошо. А сейчас туда натянули. Здесь уже не порыбачишь. В общем, едем обратно на то место, где первый раз смотрели. Вот, ребята, приехали мы на рыбалочку. Тут уже кто-то был. Свиньи были. Побросали вон, как бухали. Да, все побросали. Ну, тут можно будет костерочек вечером запалить. Кепку чью-то сжечь. Ну, в общем,
Такое вот местечко, он там катер ездит вдали. Половим, я думаю. Я, правда, не знаю, что здесь за глубина. Кто-то рисуночки рисовал. Интересно. Там вот баркасы, я там в тот раз ловил. Сегодня половим здесь. Посмотрим. Так, мы спрятались что-то. Там вот можно было, в принципе, сюда заехать, ну прям к воде, вот сюда. Но что-то нафига это нужно. Дровишек попозже натаскаем, вечерочком костерок запалим. В общем, должно быть все хорошо у нас. Дрова сухие после зимы. Будем... Да, стекла здесь, ребята, конечно, свиньи. Кругом одни свиньи. Так, ребята, там моя камерка еще одна стоит. Моя первая съемка рыбалки. Поэтому... Ладно, что сегодня на что ловить будем? Дунаев, река, бешеный клев какой-то. Это не реклама, первый раз ее взял. Потом что еще? Дунаев, плотва добавим, бешеный клев. И лещ, лесной орех. Не знаю, что это. VF Light какой-то. Блин, ветер, наверное, будет мешать сильно. Деревенская трапеза. И пару типов. Вот такой вот бустер, клубника. В том году я на этом водоеме ловил. Помогло. Клев был хороший. Ну и меласа обычная. Ромка. Поэтому попробуем половить. Там посмотрим, что из этого получится. Сейчас буду замешиваться и настаиваться. Что это у нас? Мы закидываем. Это основа простая. Нет, начнем мы, наверное, с лещевой. Килограммчик лещевый. Лесной орех. Правда пахнет лесным орехом. Это будет, наверное, основой. Оставим чуть-чуть. Я всегда оставляю чуть-чуть. Сейчас я посмотрю, у меня что там было. Еще что-то было из старых прикормок того сезона осталось. Что у нас тут? Черный чуть-чуть добавим. Прикормочки. Опачки. Так. Запахи. Это что, лещ? Леща еще сюда высыпем. Остатки надо добивать. Куда их? Вот это еще. Карповый чуть-чуть. Вот эта фирма лещевая очень хорошая. Потому что я на нее ловил. Уже цвету добавляет. Тут крупные фракции будут. Так. Уже кончилось. Что тут еще? Это мы не будем пока пробовать. Так, это что? Черный. Давай добавим ее тоже все. Ставим листки. Так. Есть. Посмотрим, как все рекламируют. Дунаев. Сейчас мы посмотрим, как работает Дунаев. Что это такое? Мел. Смотрите, ребята. Вот это что такое? Добавляют. Что это за камушки в прикормке? Смотрите. Какая-то вон посеребренная херня вообще. Кошмар. Просто вот это что за порошок? На ванилин похож. Это вот прикормка Дунаев плотва. Какую-то херню насыпали. Кусками он выпадает все. Да. Нежданчик. Ну и добавим редьку. Чуть-чуть. Дунаевскую речку тоже. Что за запах? Вкусненький, приятненький. Какой-то бисквит. Так. Еще с того года чуть-чуть осталось, его будем использовать. А это пока трогать не будем. Все к рукам прилипло, гадость.
есть шикарное кресло. Это я его на день рождения себе прикупил. Так сказать, жена подарила. Настя когда-то покупал, не помню, лет 5 назад, фидер микадовский. Но вот держится, слушай, только, как-то правильно выражаться, кювертипы поломались, уже блэкхоловские поставил. Ну, ребятушки, на все, прикормка замешана. Снасть не снимал, что-то батарейка быстро садится. Очень холодно. Вот. Поэтому, ну, в общем, сейчас мы забросимся и будем. Оснастку попозже покажу. Сейчас, может, ветер стихнет. Вот они, вкуснятина. А? Запахи, ребята, я вам скажу, изумительные. Вот. Ветер пока что сильный. Волна идет. Вот. Ну, я думаю, сейчас стихнет ветерок. Все будет у нас хорошо. Короче, решили позавтракать. Есть у меня вот такая вот горелочка газовая. Еще водички скипятим. Чайку попьем. Ну, в общем, пока ветер есть, думал, чем заняться. И на вечерочек запасся дровишками. Костерок будет. Потом тебе пару бревен положу. Ну и вон там еще валяется березка сухая. Вот. Вечерочком у костра посидеть. Хорошо будет. В общем, ребята, волна не утихает. Но при такой волне я умудрился вытащить, значит, 3 плотвички и одного подлещика. Блин, не знаю, видно там. В общем, поставил рогатульку, вода ледяная. Зашел, в общем, ну там у меня крепление оторвалось, и теперь она около берега. Жду, пока волна утихнет. Решили пообедать. Сейчас угольки разжигаются. И мы будем кушать. Взяли с собой колбаски вкусненькие. И будем. Сейчас пожарим их. Сейчас решеточку обожгу. Всякой заразы. Ну, вот они, колбасочки. Мясной цех. Глобус. Очень они мне нравятся. Могу им сделать даже рекламу. Ветер, ветер, ты могуч. Не знаю, с ночевкой останемся. Или ночью соберемся. Если ветер такой будет, наверное, ночью уедем. А пока в ход пошли супер колбасочки. Они очень вкусные. А запах уже обалденнейший. Оба. Чтобы не зажарить их сильно, надо их переворачивать. Красота. Сейчас будем кушать. Вот, ребятушки, у нас обед начался. Рыбалка, я чувствую, только начнется вечером. Что мы сегодня кушаем? Колбаски. Вот такие вкусные. Огурчик, помидорчик, хлебушек, майонез с кетчупом. Забыли. Но ничего страшного. Во, сейчас будем, в общем, обедать. Приятного нам аппетита. Подсбило мне вот эту. Ну, короче, оторвало конец. Мне пришлось разуться, лезть туда. Вон они, 2 подлещика плавают. Не знаю, волна их выбивает. Я только так смог. И то пришлось разуться и заходить туда. Поэтому, ну, в общем, как-то так. Ребят, что покажу. Люди свиньи. Сейчас он волной прибило. Вот люди просто свиньи. Смотрите. Мусорки же нет. Нафига выкидывать в мусор. Ладно, буду уезжать, потом подберу.
Что-то клёва нет, да и волна большая. Вон там парусники как плавают. Вон 3 штуки было, 2. Сначала потом еще один подъехал. Не знаю, видно вам. Буквально отошел от берега, тишина. Ветра как будто и нету. Вот. Здесь можно проехать. Я в тот раз там проезжал, но там сейчас все перерыто. Вот как здесь. Вот так вот дорогу пытаются отсыпать всякими блоками бетонными. Ну и так далее. Красота. Птички поют. А вот я смотрю, там тоже машинка припарковалась. Ну, тоже, наверное, на рыбалку приехал кто-то. Наконец-то ветер стихает. Не могу, короче, я вам показать поклевки. Были поклевки. 2 сорвались. Вот. Не могу показать, не успел. Камера в кармане еще с Алиэкспресса заказал себе нагрудный и налобный ремень на экшн камеру. Вот. Вот опять поклевка была сейчас. Но, увы, не могу. Ну, короче, как придет, будет видно поклевочки. Я буду успевать, ну, включать камеру и снимать. Ну, что-то есть. Что-то есть. Ну да. Нет, нормальная плотвичка. Я бы сказал, даже хорошая. Но сегодня я плотвичку отпускаю. Вот, ребята. Отпустил я ту маленькую плотвичку. И решил попить чаек. Что хочу сказать. Погода шикарная. Рыбалка, ну, по чуть-чуть, нет, поклевывает. Может, конечно, еще будет поклевочки. Самый вкусный чай — это чай на природе. Я бы сказал, даже замечательный. Вкуснее чая не бывает. Ладно, попьем чайку. Может, костерчик разведем, не знаю. Волна вроде стихает. Надеюсь, вообще к 8 вечера будет полный штиль. Тогда можно будет спокойно, нормально порыбачить. Там вот товарищи одни катаются из деревни. Сейчас, не знаю, будет вам видно, не будет. Такой пепелац. Просто огонь. Пепелац. Ребята, посмотрите, какая красотища. Просто закат, берег. Блин, это надо чувствовать. Камера всех чувств не передаст. Это очень классно. О, сейчас еще одна поклевочка была. Опять плотва, но плотва жирненькая. В общем, еще следующий. Я всех 10 штук отпустил, или 9 там плотвичек. Остальное будут забирать. Он любит плотвичку. Раз лещ не идет, будем. Я думал, сейчас лещ попрет. Или под лещ. Ну, фигульки на рогульке. В общем. Красота. Просто сказка. Сырочек. У костра сосисочки пожарим.
Наконец-то, ребята, я дождался штиля. На водоеме полный штиль. Мы тут потихонечку жарим колбаски, перчик. Там грибочки уже пожарил. Красота. Песня. Еще пару бревен закинем. На ночь греться надо. Красота. Клюет одна плотва, в общем. Я уже, наверное, штук 10 отпустил. Одну в садок запустил. Может, перестанет клевать. Не знаю. Ну, в общем, как-то так. Ловим потихонечку. В общем, ребятки, у меня еще одна приблудка есть. Очень классная, между прочим. Смотрите. Это лампа. Газовая лампа. На баллоне с газом. Вот. То есть там внутри фитилек. Ну, как сеточка сначала прогорает. Вот, а потом, когда она раскаляется, не знаю, видно вам, не видно. В общем, вот такая вот лампа на газу. Освещает, ну, для стола достаточно, в принципе, чтобы покушать. Для еще что-то в этом роде. Очень удобно. Рекомендую. Доброе утро, ребята. Посидели ночью. Ничего не клевало. Вот. Пошли спать. Поспали. Сейчас уже часов 5 утра. Видите, опять волна прибывает сейчас. Сейчас буду забрасываться, наверное. Потом посмотрим. Как-то так. Красивое утро. Пьем кофеек. Костерчик догорает. Красота. В общем, ночью была так волна. Садок к берегу прибило. Рыба вся померла. В общем, итог. Короче, 2 плотвички я сейчас выпустил. Вчера вечером брал. И 2 подлещика. Чайки сейчас клюют. Вот. Ну, в общем, плотвичек 12 я, наверное, отпустил. В общем, что-то волна сейчас поднимается, будет ветерок. И было принято решение саматывать удочки. Да. Сейчас сушу садок. Достал. Ну, в общем, как-то так. Ребятушки, шикарная природа. Очень. Жаль, что нам домой собираться надо. Ну как надо. Что-то нет настроения, желания сегодня продолжать рыбалку. Не знаю, с чем это связано. Что я вчера устал с непривычки. После зимы первый раз выехал. Вот. Поэтому домой буду сейчас собираться. А там посмотрим. В погоде еще когда выберусь. Что хочу сказать. Вот шикарная природа. Все замечательно, да? Но вот наши люди. Это, блядь, какие-то свиньи. Просто. Вот неужели, блядь, тут вот тапочки, консервы, газовые баллоны, водка вот. Обожрутся скоты. И за собой не убирают. Тут все позасрали, блядь. Неужели так трудно с собой увезти? Просто там на выезде из леса стоит контейнер. Вот это, конечно, я все сейчас собирать не буду. Чересчур много.
Что субботник надо организовывать. Вот просто скоты. Свиньи, блядь, недоношенные. Потом сюда приезжают. Сами же. И, в общем, все печально. Ребятушки, посмотрите, сколько рыбаков. Просто тьма тьмущая. На том берегу, на этом народ отдыхает как может. Лебедки стоят, буксируют корабли. Очень много рыбаков. Прям тьма тьмущая. Тут с палатками, там. С обеих сторон берега. В общем, народ тусуется. Ну я бы здесь не встал. Слишком тут как-то узенький канал. Плюс еще корабли, наверное, тут проходят. Вон тут, блин, как тут они сидят. Мне бы вообще было некомфортно так рыбу ловить. Просто вдоль дороги. Не знаю, что лучшего места не могут найти. Кошмар. Ну туда там по прямой тоже есть местечки. Поэтому все в рыбаках. Машин посмотрите сколько. Понаехали. Просто. Ну и влево туда должна быть дорога. А может и нет, наверное, туда не проехать. Тут был мост или паром подходил на тот берег. Все, ребята, закончили на сегодня. Не знаю, когда еще поедем. Я думаю, в ближайшее время съездим еще порыбачить. Сезон только начинается. Так что смотрите мои видео. Ставьте лайки, если вам это нравится. Подписывайтесь. Всем удачи.